Канал «Мой есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Дарья Рычкова. «Слепой ангел». Читает Вероника Будовицкая. Жил-был в Царстве Божьем ангел. Многими чертами он походил на своих братьев. Но существовала у него одна особенность. Ангелочек не мог видеть. Однако чутьем обладал превосходным. Ни одно чужое несчастье не ускользало от его внутреннего взора. Малыш обожал всем помогать и радовался, когда другие улыбались и смеялись. Однажды Небесный Отец собрал всех ангелов вокруг себя и дал каждому свое поручение. Крылатые создания тут же разлетелись по разным сторонам нашей необъятной вселенной. Лишь слепой ангел остался на месте. Он грустно висел в воздухе, прикрыв милое личико изящными ладошками. Ему хотелось исполнить хотя бы самое крохотное поручение. Но прелестный ангелочек боялся просить работу, потому что считал свою мечту дерзкой, а просьбу обидной. Он безумно любил своего Создателя, поэтому не хотел ненароком ранить его. Вскоре время расставило все на свои места. Одним прекрасным утром Господь подозвал нашего героя к себе и ласково сказал: «Дитя мое, я знаю твое заветное желание и готов исполнить его». «Ура! У меня будет дело! Благодарю, Отец!» — воскликнул ангел, взмахнув легкими белыми крыльями. «Мне очень приятно видеть твою радость. Только помни, это поручение будет очень непростым. Оно навсегда изменит твою жизнь», — серьезно проговорил Господь. «Я готов к любым трудностям. Главное — принести пользу». «Тогда ступай, сынок. В любом случае я буду рядом. Станет сложно — зови». «Хорошо, Отец. Обещаю быть послушным. Безмерно люблю тебя». С этими словами ангел унесся вдаль, подхваченный ветром. После недолгого, но стремительного полета малыш оказался в небольшом ресторане, расположенном в центре мегаполиса. Он сидел на плече хрупкой светловолосой девушки, которая, в свою очередь, что-то бурно обсуждала с брюнеткой, устроившейся напротив нее. Ангел не знал, что ему нужно делать, поэтому внимательно прислушивался к разговору. «Знаешь, Даша, здесь наши дороги расходятся», — сказала брюнетка. «Как расходятся?» — бледнее воскликнула блондинка. «Как же наша давняя дружба и дни, прожитая душа в душу? Что скажешь, Машенька?» Молчание. «Только не молчи, милая. Я готова все изменить, признать свои ошибки. Ты стала для меня родным человеком, как сестра». «Прошлое можно забыть», — сухо сказала Маша. «А подругу ты себе найдешь новую. Уверена, она будет лучше меня. Извини, нам с тобой не по пути. Прощай». «Нет, Маруся, лучше тебя нет никого на всем белом свете!» Попыталась крикнуть Даша, но с губ сорвался лишь ничтожный шепот. Маша встала из-за стола и быстрым шагом направилась к двери. Блондинка закрыла лицо руками. Сквозь тонкие пальцы просочились ее слезы. Они окропили нежное личико ангела. Ощутив их горечь, он вздрогнул и внезапно подумал: как же они несчастны, люди. Обижают ближних, заставляют друг друга плакать и страдать. Ах, сколько любви таится в душе этой девушки, Даши. Он склонился над блондинкой и тихо сказал: «Даша, не расстраивайся. Ты очень добрая и светлая девушка.
я от тебя никуда не уйду». Хотя Даша не слышала его голоса, она улыбнулась, взяла со стола салфетку и написала первое в жизни стихотворение. Оно посвящалось Маше, лучшим воспоминаниям, связанным с ней. А главное, в этих строчках отразилась надежда на новую встречу с подругой. Ангелочек был вне себя от счастья. Девушка вернулась домой и сразу же легла спать. Сны к ней приходили добрые и волшебные, так как ангел пропел их в своей колыбельной песенке. Следующие 2 года герои прожили счастливо. Даша написала много красивых стихов, выпустила свои поэтические сборники, познакомилась с новыми людьми. Ангел активно ей в этом помогал. Но неожиданно случилась беда. Девушка смертельно заболела. Ангел попытался прогнать болезнь. Все старания были тщетны. Тогда он обратился за помощью к Богу, на что Творец ответил: «Сын мой, теперь выбор ты должен сделать сам. Скоро тебе вновь предстоит явиться в мир людей, но уже в образе человека. Если ты заберешь болезни Даши, родишься слепым. А если оставишь все так, как есть, будешь зрячим. Выбирай». В голове ангела стали возникать звуки и ощущения. Плач в кафе, соль и горечь слез, Дашин голос, стихи и, наконец, стоны больной девушки, писк аппарата в больнице. «Я все решил!» — вскричал ангел, заливаясь слезами. «Она обязательно будет жить! Я забираю эту страшную болезнь!» Постепенно Даша пошла на поправку. Через некоторое время ее выписали из больницы. А спустя год в одной семье родилась незрячая девочка. Эта удивительная история подошла бы к концу, если бы не один случай. Девочке Саше исполнилось 15 лет. Она очень любила стихи. По этой причине родители подарили ей билет на творческий вечер известной поэтессы Дарьи Комаровой. Когда Саша услышала ее голос, душу девочки охватил неведомый восторг, а из глаз полились слезы. Саша не видела с самого рождения, и с Дарьей нигде не встречалась. Несмотря на эти факты, она четко представила образ поэтессы, особенно тонкие пальцы и мягкие длинные волосы. Александру обуревало чувство радости и благодати, которые она не могла объяснить. Если вы когда-нибудь испытаете что-то подобное, остановитесь, прислушайтесь к своим ощущениям. Ответ спрятан в вашей душе. Главное его почувствовать и понять.